Значит, приезжала одна корреспондент с Тулы. Я, говорит, корреспондент, газета какая-то, хрен не знает. Первым, что она сделала со своей толстой задницей, уселась на капот чайки фотографировать. Народ, всем привет! Сегодня видео не про грязевые покатухи, а сегодня решили с Романом съездить в так называемый музей Красинец под Чернью, который находится, посмотреть, какие там автомобили. Ну и вообще много разных мнений ходит об этом музее. То ли свалка там, то ли реально музей. Вот. Не знаю, доедем, посмотрим. Прямо 5 километров. Один добрый человек из Казани насмотрел с интернета, мне привез вот этот плакат. Кстати, эмблемы ВАЗа нет, а в этом году АвтоВАЗу 50 лет. Первая модель «Жигулей» 50 лет. Ну да. Смотрите, логотип нашего музея. Фамилия Красинец – это моя. Ну, я имею на это право, это мое все, и я делал это. 30 лет ближайших это я делал. Ради этого уехал из Москвы, квартиру продал, деньги заработал на Мосфильме, снимая технику в кино в 90-е годы. И, слава богу, очень много еще было помощников. Сейчас эти помощники все сбежали, им надоело. Я-то фанат, а они нет. Но мой друг занимается тем же самым в городе Вологда. Бурцево. Маленький поселок рядом с Вологдой. У него 100 с лишним машин, автобусы, грузовики и так далее, спецтехника разная. А у вас сколько здесь машин? У меня 340 единиц, это 340. серьезно. Ну да, это нам серьезно. не хватает около сотни. В общем, каталог 2016 года рассчитан на 220 единиц, на 420 единиц. Милости просим на первую площадку. На ней будет сосредоточена третья часть коллекции, которая, по сути, будет представлять самый интересный фонд. Я никогда ничего не продавал и не собираюсь этого делать. Обмены возможно. И у меня сейчас гостит человек, который собирает праворульные советские автомобили для Англии сделанные. Он даже из Англии кое-что привозил, обломки москвичей там праворульных. И он, если посмотрите назад, вон там фургончик стоит такой. Видите, хвост такой. Синий? Синий. Он праворульный. Пойдете, потом посмотрите. Очень интересно. Это его как раз мне подача в музей. То есть мы там обменялись, но он сделал у меня очень хороший подгон. Я такой делать хотел сам, а он мне привез настоящий. Он из Витебска. А я ему отдал обычный 412 с правым рулем с московскими документами. Кстати, все в документах. 340 технических паспортов. Занимаетесь сколько этим уже? 30 лет, да? Начал это делать в 89-м году еще. Это уже 30 с лишним. Но я просто придумал каталог на небольшую коллекцию спортивных автомобилей «Москвич», которые я, в общем-то, когда-то чинил, делал, создавал, обслуживал после армии. С 79 по 81 год я работал на ЗЛК в спортбюро УКМ. Отдел главного конструктора, я был механиком и тест-пилотом этой компании. На велосипеде много ездил. Я велоспортом занимался, да, это шоссе, это не трек. Я очень хотел стать автогонщиком, я им стал, я 12 лет ралли занимался, в общем, работал в 3 командах, в конце концов, выбрал тему попроще, потому что ездил-то за свой счет, а это бессмысленно. Нас там в Москве очень сильно гнобили, выгоняли, там поджигали. Сейчас точно так же происходит с моим другом и младшим, так сказать, тоже товарищем, тоже на соседней улице, на Преображенке, где я жил. А теперь его гонят оттуда с треском, понимаете? То есть в Москве этим заниматься никому не дают. Все уехали за МКАД, либо в другие области, в Калининскую, Тверскую, точнее, Ярославскую, еще куда-то. Очень многие клубы разбежались. Значит, местный руководитель района мне в 2003 году выдал вот эту территорию верхнюю. Это муниципальная земля, но она стала зарастать, и мне выдали ее для того, чтобы я мог музейную программу осуществлять дальше. Смотрю, у вас здесь даже форт стоит какой. Ну, пойдемте. Вот только сейчас ребята, там ребята приехали, еще вчера приехали, сейчас вот новых ждем. Деды начали делать в полном объеме, с хорошим уже, так сказать, обеспечением, там и печки, и прочие доработки были. С 48-го года, с 1 ноября. Начали делать 48-й, 49-й, 50-й и так далее до 57-го года. В 55-м году была смена модели на более совершенную модель. Там решетку поменяли и приемник воткнули. И характерная особенность: на лбу, прямо вот посередине, антенна стоит. Такая же точно вещь начала планироваться, так сказать, на Волгу 21-х. То есть антенна на лбу. Сегодня это опять начинает возвращаться. Пойдемте вниз. Сегодня машины приходят из Воронежа, вполне прилично, и красить не надо, и так далее. Минимум там доработок каких-то мелких. А в апреле мы сумели купить за смешные деньги 18 тысяч рублей вот эту машину в Амсанске. Еще нету 105-х, знаете, с косыми фарами, последних был
Москве, раннее, позднее. Все родные их покраскивают, охрана, милиция. Значит, я так скажу, что в те годы, когда Советский Союз был, Сталин в 1949 году издал приказ, что все служебные версии должны иметь собственную внешность. Ну, милиция, поскольку у ментов были такие синие, эти самые ихние, да, формы, темно-синие, а темно-синие Победы выпускались, и темно-синие москвичи 400. Ну, все красные полосы, колеса это красили уже вручную, потом через трафарет рисовали надпись. Но это все вот заводское у них, да? Это не заводское, это сделано здесь, но машина вполне, понятно. так сказать, достойно выглядит, потому что вот. Ну, я думал, много милицейской техники, их вы все вместе составить. Ну, во-первых, музей в Москве есть милицейской техники. Во-вторых, я очень сильно обиделся на очень нехороших людей из ГАИ, которые в Плавском районе собирали здесь пьяных по кругу, и меня до кучи собрали. Причем собрали с тем расчетом, чтобы, ну, выполнить план. Смотрите, значит, Горьковский автомобильный завод выглядит таким вот. Я собираю послевоенную тему. Победы начали делать с 48 года, делали до 58-го, 236 тысяч, 9 базовых цветов было. Ну, покраски. Не было никогда черной, белой и вишневой Победы. Двухцветок не было тоже, только такси. Зимами следующее. Это машина второго эшелона власти. Ездили министры, там ученые, полагалось по статусу, можно было заказать и приедет. Зимы начали продавать населению, типа генералам и ученым, у которых много денег. Простому смертному продать это было запрещено. Весит он 2 тонны 500 килограмм. Такие же зимы делали двухцветными для VIP гостей, может быть, на выставках. Это малоограниченная серия была двухцветок. Ну, у меня вот, видите, тоже получилось. 54-й год. Ну и вот у меня весь набор. Еще 5-я стоит, я ее с нее кое-что позанимаю, как бы. Ну, она будет в обмене. Я хотел делать фаэтон без крышки. Фаэтон не получился. Поэтому Чайки, который следующий этап развивалась, Чайка ГАЗ-13. Их было 2 поколения, ГАЗ-13 и ГАЗ-14. В итоге эта машина, оставшаяся на земле, самая ранее известная, 502-я по счету. Эта машина очень интересная тем, что она была, во-первых, возила каких-то... Блин, большая она такая. Она 6 метров длины, ну и вот, так сказать, во всех границах возможных тогда размеров. Дело в том, что размеры такие были. Автомобили делали по американским лекалам. Но мода американская, она, естественно, использовалась. Была школа американская, значит, но поскольку завод ГАЗ, он все-таки был построен еще с участием американцев, и в 1932 году началось производство полуторок, всем известных, и ГАЗ-А, точнее Форд А. Это Форд АА, это полуторка, и это машины в дюймовых размерах, так сказать, выпускались, и 100% Форды были, только сделанные уже в СССР. Потом с Фордом расплевались, в 1936 году начали делать новый легковой автомобиль ГАЗ-М1, и завод назвали Молотовец, ну точнее завод имени Молотова. ЗИМ – это сокращенно завод имени Молотова, видите, на колпаках. До 1957 года это существовало, когда Хрущев пришел к власти, он распетрушил сталинское правительство, загнал там, Молотов был уже председатель правительства тогда, ну и в итоге все это загнулось. ЗИМ перестал называться ЗИМом, и на шильдах уже было написано ГАЗ. Это 1958 год, мой ровесник. Вот. Но шильды с надписью ЗИМ я берегу, потому что у меня тут уже, видите, эмблему сперли. Каждые 10 тысяч рублей стоит. Ну, машина сегодня до 100 тысяч долларов. Я ее купил 6200, цена шестерки «Жигули» в 96 году новой в магазине. Представьте себе. А так по кругу, смотрите. 48-й год Победы, потом Волги, потом 24-ки. Ну и вот это вот то, что здесь, оно, в принципе, там должно стоять, но пока мне, пускай и тут неплохо. Теперь, значит, смотрите. Чайка, ну я вам уже сказал, был V8 мотор, 195 сил, 5,5 литров. И моторы все целиком алюминиевые. Там есть мотор? Да, здесь есть, но я его открывать не буду, я его открою на соседней машине, у меня есть капот здесь заклинил, я не смогу вам показать. Машина, которую сделали напоследок, тоже для министров ее делали. Это машина из Ташкента, возила министра какого-то ташкентского. Ребята из Ташкента были, говорят, о, мы ее помним, эту машинку. Короче говоря, вот мотор 220 лошадей, 2 карбюратора. И, собственно, этот мотор уже последняя машина, которую выпускали. Номер 1 покрасили в темно-бордовый цвет и подарили Леониду Ильичу Брежневу на 70-летие. Я купил ее, не поверите, без стекол и салона за 150 американских рублей. Ну, долларов. Я откланяюсь, пока вы выходите. Да, спасибо вам. Итак, подведем итог. Место вызывает смешанные впечатления.
Да, машины находятся в плохом состоянии и доживают свои оставшиеся годы. В коллекции Михаила 340 экземпляров, и я просто не могу представить, какая нужна сумма денег на то, чтобы все это восстановить. Безусловно, музеем это место назвать нельзя, но и свалкой называть это место язык тоже не поворачивается. Осуждать Михаила я тоже не буду, ведь это его дело, и каждый делает свое дело так, как ему хочется. Или по мере своих возможностей. Во всяком случае, все равно Михаил вызывает уважение за то, что смог собрать все эти автомобили в одном месте, в каком бы состоянии они не были. Все равно к нему приезжают люди с разных уголков нашей страны. Ну а свое мнение пишите в комментариях. Ну а мы двинулись обратно к дому. Друзья, если видео вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, вступайте в соцсети, прожимайте колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Впереди, думаю, много интересного. Всем удачи, всем пока.